23 апреля. Это абрикос Амур, привитый на сливу. Ему 4-й год. Он цветет до самого верха. Рядом еще один абрикос Амур. С него я брал черенки, поэтому он такой маленький. Здесь абрикос Фаина. В том году был пересажен. Здесь академик. У него имеются цветочные бутоны. Здесь Серафим. Также 4-й год Серафима. Здесь Амур на черносливе. Вот цветы вверху. Морозы были зимой -27. В прошлый год цветы были только на тех ветках, которые были под снегом. В этом же году вот такое, вот такая красота. На 4-й год на сливе абрикос Амур.